Так, новый насос масляный. ВАЗ Приора. Фирмы Лузар. Вот и чек. Вот сама эта Лузар. Поставили насос масляный. Завожу машину. Ну, все, забрал, залил, короче. Не первый раз уже. Завожу машину. Какой-то скрип появился. И масло горит, давление. Секунд 30 поработало, я ее заглушил. Разбираю насос масляный. А здесь вот такая фигня. Все шлицы, короче, разломала. Вроде на навал все поставили, все правильно. Вот, то есть, ну вот такая беда. Что делать? Подскажите, друзья, если поставить шлицы из другого насоса, будет работать насос масляный или не будет?